Слово предоставляется представителю аппарата президента Букамбаевой Айсулу Джанбаевне. Пожалуйста. Джарал Нуржановна, вы будете, да? Включено. Уважаемые председательствующие, уважаемые члены Конституционной палаты, уважаемые участники процесса. По ходатайству Куланбека Улуайбека в Конституционную палату Верховного суда Кыргызской Республики аппарат президента Кыргызской Республики признан иным лицом. Рассмотрев ходатайство Куланбека Улуайбека, отмечаем следующее. По первому пункту требования о признании абзаца 12 части 1 статьи 31 Закона Кыргызской Республики о всеобщей воинской обязанности граждан Кыргызской Республики о военной и альтернативных службах неконституционным и противоречащим части 3 статьи 42 Конституции Кыргызской Республики. Согласно статья 31 Закона Кыргызской Республики о всеобщей воинской обязанности устанавливает основания увольнения военнослужащих в соответствии с положением о порядке прохождения военной службы и указывает помимо других формулировку основания по иным основаниям. Согласно части 3 статьи 42 Конституции, каждый имеет право на свободу труда, распоряжаться своими способностями к труду, на выбор профессии и рода занятий, охрану и условия труда, отвечающие требованиям безопасности и гигиены, а также право на получение оплаты труда не ниже установленного законом прожиточного минимума. Полагаем, что в данном контексте указанная норма об увольнении военнослужащих по иным основаниям не противоречит части 3 статьи 42 Конституции Кыргызской Республики о праве и не ограничивает право на свободу труда, право на труд. Доводы обращающейся стороны о том, что государство должно соблюдать принцип справедливости, законности, равенства и соразмерности по отношению к военнослужащим, как при прохождении военной службы, так и в случае их увольнения с военной службы, полагаем необоснованными. Особый характер военной службы, обусловленный специфическим назначением по защите государственного суверенитета и территориальной целостности, обеспечение безопасности государства, объясняет и особо регламентированный порядок и основания увольнения с военной службы, в том числе и по иным основаниям. При этом иные основания исчерпывающе предусмотрены в положении о порядке прохождения военной службы по контракту, пребывания в запасе офицерским составом и прапорщиками в вооруженных силах, других воинских формированиях и государственных органах, в которых законом предусмотрена военная служба, утвержденного постановлением правительства Кыргызской Республики от 25 апреля 2011 года номер 185. В связи с чем утверждать о возможности произвольного и необоснованного увольнения оснований не имеется. Данный перечень установленный положением, является исчерпывающим и расширительному толкованию не подлежит. Согласно статье 56 Конституции Кыргызской Республики, защита Отечества – священный долг и обязанность граждан, основания и порядок освобождения граждан от несения воинской службы или замены ее альтернативной вневойсковой службой устанавливается законом. Исходя из общего смысла данной конституционной нормы, очевидно, что во второй части статьи 56 регламентируется основание освобождения от несения воинской службы и замены ее альтернативной службой в отношении граждан в целом, в том числе и не имеющих еще статус военнослужащих. Основание освобождения граждан от несения воинской службы и замены ее альтернативной регулируется статьями 34-35 Закона о всеобщей воинской обязанности граждан Кыргызской Республики в военной и альтернативной службах. Статья 31 же этого закона предусматривает конкретное основание увольнения военнослужащих с военной службы, а именно в соответствии с положением о порядке прохождения военной службы. Как я уже отметила, в положении предусмотрен исчерпывающий перечень оснований и порядок увольнения военнослужащих, обусловленный особым статусом военнослужащего. Руководство соответствующего госоргана ограничено в своих полномочиях по увольнению военнослужащих и не вправе увольнять их по своему усмотрению. При этом в положении конкретно указано, в каких случаях увольнение может быть препятствием для повторного поступления на военную службу. Пункт 22. В связи с чем доводы заявителя о дискреционном характере оспариваемой нормы также несостоятельны.
По второму пункту о признании абзаца 9 пункта 22 подпункта 6.1 пункта 186 абзаца 5 пункта 187 положения о порядке прохождения службы неконституционными и противоречащими абзацу 2 части 2 статьи 20, части 3 статьи 5 и части 2 статьи 56 Конституции Кыргызской Республики. Полагаем доводы Куланбека Улу Айбека по данному пункту также несостоятельными по следующим основаниям. Как уже было отмечено, часть 2 статьи 56 Конституции регулирует основания освобождения от несения воинской службы и замены ее альтернативной в отношении граждан в целом, в том числе и не имеющим еще статус военнослужащего. Поэтому данная конституционная норма не имеет отношения к порядку увольнения военнослужащих с военной службы. В части правомерности полномочий правительства Кыргызской Республики по установлению порядка и оснований увольнения военнослужащих с военной службы отмечаем следующее. Согласно статье 2 Закона Кыргызской Республики о всеобщей воинской обязанности, правовой основой всеобщей воинской обязанности является Конституция, настоящий закон и иные нормативные правовые акты Кыргызской Республики, в том числе вступившие в установленном законом порядке в силу международные договоры и соглашения, участником которых является Кыргызская Республика. В соответствии с статьями 28-31 этого же закона порядок прохождения военной службы по призыву и контракту, требования к военнослужащим при назначении на должности, а также их перемещение, увольнение военнослужащих производится в соответствии с положением о порядке прохождения военной службы. Правительство Кыргызской Республики в силу пунктов 1, 4, 5, 23 части 1 статьи 10 Конституционного закона о правительстве Кыргызской Республики обеспечивает исполнение Конституции и законов, осуществляет меры по обеспечению законности прав и свобод граждан, охране общественного порядка, борьбе с преступностью, обеспечивает реализацию мер по охране государственного суверенитета, территориальной целостности, защите конституционного строя, а также мер по укреплению обороноспособности, национальной безопасности и правопорядка на основе и во исполнении Конституции, законов, актов президента и постановлений Джоргенеша, издает постановления и распоряжения, обязательные для исполнения на всей территории Кыргызской Республики, и обеспечивает контроль за их исполнением. В этой связи установление правительством Кыргызской Республики порядка прохождения военной службы, в том числе оснований увольнения с военной службы, является правомерным и соответствует его полномочиям. В части ограничения прав и свобод граждан под законными нормативными правовыми актами также отмечаем, что согласно части 2 статьи 20 Конституции права и свободы человека и гражданина могут быть ограничены Конституцией и законами в целях защиты национальной безопасности, общественного порядка, охраны здоровья и нравственности населения, защиты прав и свобод других граждан. Такие ограничения могут быть введены также с учетом особенностей военной или иной государственной службы. Основания увольнения установлены по пунктам 6.1 пункта 186 положения, а также другие основания, конкретно не указанные в законе, исходят из абзаца 12 части 1 статьи 31 Закона о всеобщей воинской обязанности, как увольнение по иным основаниям. Если рассматривать эти основания как ограничения, даже как ограничение прав и свобод, то возможность их применения установлена законом и с учетом особенностей военной службы. Кроме того, все эти основания предусмотрены в других законодательных актах, в Законе Кыргызской Республики о государственной гражданской и муниципальной службе, статьи 22-47, в Законе Кыргызской Республики о статусе военнослужащего, статья 7-24, Закон Кыргызской Республики о всеобщей воинской обязанности, статьи 24-31, Закон о защите государственных секретов, статья 28, Закон о противодействии терроризму, статья 44, Закон Кыргызской Республики о противодействии экстремистской деятельности, статья 14, 15. В части требований, предусмотренных абзацем 9 пункта 22 положения для поступления на военную службу по контракту, отмечаем, что согласно части 2 статьи 24 Закона о всеобщей воинской обязанности, при приеме на работу на военную службу по контракту и другие воинские формирования кандидатам могут предъявляться дополнительные требования. Во исполнение этого положения и предусмотрен пункт 187 статьи, пункт 187 положения о порядке прохождения службы. Таким образом, законом предусмотрено ограничение для поступления на военную службу в виде дополнительных требований, что также обусловлено особенностями военной службы.
В этой связи полагаем необоснованными доводы о неконституционности абзаца 9 пункта 22 положения. По третьему требованию о признании абзаца 3 пункта 91 Дисциплинарного устава Вооруженных сил Кыргызской Республики неконституционными, противоречащим частям 2-3 статьи 16, абзацу 1 части 2, части 3 пункту 8 части 5 статьи 20, абзацу 1 части 1 статьи 40 Конституции. Согласно абзацу 3 пункта 91 Дисциплинарного устава, военнослужащий, считающий себя невиновным, имеет право в течение 10 суток с момента наложения дисциплинарного взыскания подать жалобу. Считаем, что указанная оспариваемая норма дисциплинарного устава не является дискриминационной, никак не ограничивает право заявителя на судебную защиту и равенство перед законом и судом. Так, норма не является императивной и не отменяет право заявителя на обращение в суд, а устанавливает ограничения в сроке подачи жалобы. Считаем, что ограничение в сроке введено с учетом особого статуса военнослужащих, необходимостью обеспечения высокой дисциплины при выполнении воинского долга и соответствует положениям части 2 статьи 20 Конституции Кыргызской Республики. С учетом изложенного считаем, что оспариваемые нормы не противоречат и соответствуют Конституции Кыргызской Республики. Вот в отношении пункта 91, в отношении срока для обжалования дисциплинарного взыскания, хочу пояснить, что согласно этому же дисциплинарному уставу предусмотрены очень короткие сроки для того, чтобы наложить дисциплинарное взыскание. И, соответственно, может быть оправдано и довольно короткий срок для обжалования дисциплинарного взыскания вообще и в целом в суд. Ну, полагаю, что судебные инстанции, которые рассматривали это дело Куланбека Улуайбека, исходили из этого и исходили из того, что конкретный срок предусмотрен, 10-дневный срок для обжалования решения о наложении дисциплинарного взыскания. При этом Куланбек Улу, он, как по его мнению, обратился достаточно в срок. С момента он получил, получается, приказ об увольнении 6 февраля он получил и обратился в течение 10 дней, ну, по его мнению, в течение 10 дней в суд 16 февраля. То есть, по его мнению, срок как бы не был пропущен. Но с учетом того, что им не заявлялось заявление о восстановлении пропущенного срока по каким-либо основаниям, которые суд, в принципе, тоже мог рассмотреть, ну, в связи с этим суды посчитали, что срок пропущен и отказали ему в иске. У вас все? Да. Дополнение со стороны Айсулы Джанабаевны будет? Не будет, да?